Меня слышит. Все тихо, да? Я же не похожа, да, на Николая Николаевича? Внимание! Мы вас всех приветствуем в предновогоднем лектории «Прямая речь». Вы знаете, уже даже в некоторых странах началось Рождество. А скоро у нас будет Новый год и Рождество, и сказки, и подарки, и елки. Вы, наверное, уже были на каких-то елках, да, в школе? А у нас есть своя необычная елка. Николай Николаевич, подождите, я объявлю. Подождите, сейчас, секундочку. У нас же запланировано. Необычная елка. И мы каждый год теперь читаем сказки. И сегодня вы встретитесь с самым добрым волшебником, Николаем Николаевичем Дроздовым. И он будет читать вам сказку. И даже не просто читать. Он будет вам ее комментировать. И я прошу вас, слушайте тихо, потому что потом, после сказки, вам всем предстоит получить подарочки вкусные. Николай Николаевич, а вот теперь ваш выход в наше праздничное кресло, к нашему камину. Николай Николаевич, вот детки получат свои подарочки после... сейчас, аккуратненько. О, она удобная. Николай Николаевич, детки получат свои подарочки. Так, сейчас я вот так вот сделаю. Да? После, смотрите, что мы вам приготовили. Сейчас. Ну вы пока посмотрите. Шикарно. Ой, детки. Николай Николаевич, перед тем, как вы начнете читать сказку, у вас тоже есть от нас подарок. И от нашего партнера X5 Retail Group. Там очень много вкусного, интересного и открытка специально для вас. Если не прочет, не отдаст мне. Нет, он уже ваш, в любом случае. Ну все, всем... А то все будут завидовать, не надо. Нет, у вас заберите. Забираем, да? Если вы... Сейчас забираем. Так, да, все, сказка. Алло. Да, начинается. Я вам сейчас... Алло. Да. А может так слышно? Не-не-не, лучше вот так. Так слышно, да? Хорошо. У нас еще детки есть, которые смотрят нас через интернет. Батюшки. Представляете? Вы меня пугаете. Это правда. Ну, понимаешь, вот полный авторский текст. Книга с крупными буквами. Я как маленький буду читать крупными буквами. Вот. А смотрите-ка. Такие рисунки чудные прям. Обхохочешься. Вот. Ну, смотрите. Шарль Перро. Но это не наш русский сказочник. Где-то, наверное, во Франции жил, судя по фамилии. Давным-давно жила-была одна счастливая семья. Из кого она стоит? Отец, мать и их единственная дочка, которую родители очень любили. Много лет жили они беззаботно и радостно. Но вообще рекомендую в семье всегда иметь минимум 2 детей. Одному всегда ребенку скучно. Ну вот поэтому получились сложности. К несчастью, однажды осенью, когда девочке исполнилось 16 лет, самый такой возраст романтический, ее мать тяжело заболела и через неделю умерла. В доме воцарилась глубокая печаль. Прошло 2 года. Ну вот, видишь, отец такой легкомысленный. Отец девочки женился во 2-й раз. Не повезло на очень сварливой женщине, у которой было еще 2 дочери. С первого дня мачеха это не родная мать, да? Знаете, такой мачеха, да, не дай бог. Вот. Возненавидела свою падчерицу, это называется не дочка, а падчерица. Она заставляла ее делать всю работу по дому, не давала ни минуты покоя. То и дело слышал: а ну-ка пошевеливайся, лентяйка, принеси-ка воды, давай, бездельница, подмети пол. Ну что ждешь, грязнули, подкинь дров в камин. Ух ты, стерва такая. От грязной работы девочки в самом деле всегда была выпачкана в золе и пыли. Вскоре все, даже отец, стали называть ее Золушкой. Да она сама позабыла свое имя, и я не знаю, кстати. Сводные сестры Золушки не отличались характером от своей злой ворчливой матери. Завидуя красоте девушки, она была красивой, заставляли ее прислуживать им и все время придирались к ней. Однажды по округе пронесся слух, что молодой принц – это сын короля, да? Ну, это было в королевстве каком-то. Скучая в одиночестве в своем большом дворце, собирается устроить бал
Да не один, а несколько дней подряд. Видно, подыскивает себе невесту, понимаешь? «Ну, мои дорогие, — сказала мачеха своим некрасивым дочкам, — наконец-то судьба вам улыбнулась. Мы едем на бал. Я уверена, что одна из вас обязательно понравится принцу, и он захочет жениться на ней». «А как же другая?» — в один голос спросили обе сестры, понимаешь? Одна из вас. «Не волнуйтесь, для другой мы найдем какого-нибудь министра». Видишь, раскатали губу. Сестры не могли нарадоваться. В день бала они ни на шаг не отходили от зеркала, примеряя наряды. И вечером, разряженные, расфуфыренные, они уселись в карету и поехали во дворец. Вот оставили бедную девочку одну. Но перед отъездом мачеха решила вот еще раз потоптаться на Золушке и строго сказала: «И не думай, что ты будешь бездельничать, пока нас не будет дома. Я найду для тебя работу». Она огляделась по сторонам. На столе около большой тыквы стояли две тарелки. Одна с просом, другая с маком. Знаете, просеное зернышко такое, маковое вообще крошечное. Мачеха высыпала проса в тарелку с маком и перемешала. А вот тебе и занятие на всю ночь. Отдели проса от мака по зернышку, понимаешь? Золушка осталась одна. Впервые за все время она заплакала от обиды и отчаяния. Как же перебрать все это и отделить проса от мака? И как не плакать, когда все девушки развлекаются сегодня на балу во дворце, а она сидит здесь, в лохмотьях, одна-денешенька. Вдруг комната озарилась светом, и появилась красавица в ослепительном платье и со сверкающей палочкой в руке. «Тебе хотелось бы на бал, правда?» – спросила она. «Ах да», – со вздохом ответила Золушка. «Не печалься, Золушка», – сказала она. «Я добрая фея. Сейчас придумаем, как помочь твоей беде». С этими словами она коснулась палочкой тарелки, что стояла на столе. В одно мгновение все пресяные зернышки отделились от маковых. Чудо же. «Обещаешь быть во всем мне послушной? Тогда я помогу тебе поехать на бал». Волшебница обняла Золушку и сказала ей: «Ступай в огород и принеси мне тыкву». Золушка побежала в огород, выбрала самую лучшую тыкву и отнесла ее волшебнице, хотя никак не могла понять, каким образом эта тыква поможет ей попасть на бал. Волшебница вынула из тыквы всю мякоть, потом прикоснулась к ней волшебной палочкой, и тыква мигом превратилась в золоченую карету. Потом волшебница заглянула в мышеловку и увидела, что там сидят 6 живых мышей. Сразу попались. Компании пошли, и оп. Она велела Золушке приоткрыть дверцу мышеловки. Каждую мышь, которая выскакивала оттуда, она трогала волшебной палочкой, и мышка сейчас же превращалась в красивого коня. Невероятно, правда? И вот вместо 6 мышей появилась превосходная упряжка из 6 лошадей мышиной масти в яблоках. Волшебница задумалась, откуда бы взять кучера. «Пойду посмотрю, не попала ли в крыса в крысоловку», — сказала Золушка. «Из крысы можно сделать кучера, ведь сама Золушка начинает понимать». «Верно», — согласилась волшебница, — «пойди посмотри». Золушка принесла крысоловку, где сидели 3 большие крысы. Волшебница выбрала одну, самую крупную, тронула ее своей палочкой, и крыса превратилась в толстого кучера. Тогда волшебница сказала Золушке: «В саду за лейкой сидят 6 ящериц, пойди принеси их мне». Не успела Золушка принести ящериц, как волшебница превратила их в 6 слуг, одетых в расшитые золотом ливреи. Они так ловко вскочили на запятки кареты, как будто всю жизнь ничем другим не занимались. «Ну вот, теперь ты можешь ехать на бал», — сказала волшебница Золушке. «Довольна ты?» «Конечно. Только как же я поеду в таком гадком платье?» Волшебница коснулась Золушки своей палочкой, и старое платье мигом превратилось в наряд из парчи, богато расшитый драгоценными камнями. Вот ведь нам приходится в магазин ходить, выбирать,
девочке хочется так одеться, так ты маму попроси, достань волшебную палочку. Дотронься до меня, я сразу раз и буду в той одежде, которой ты мечтаешь, а? Здорово. А может быть, у некоторых у вас мамы волшебницы, вы еще не проверяли этого. В придачу волшебница подарила ей пару хрустальных туфелек. Хрустальных, понимаете? Свет не видел еще таких красивых туфелек. «Поезжай на бал, моя милая, ты это заслужила», — воскликнула фея. «Но помни, Золушка, ровно в полночь сила моих чар закончится. Твое платье снова превратится в лохмотье, а карета в обыкновенную тыкву. Помни об этом. Полночь. Всегда полночь опасное время, когда черти вылезают. До полночи они боятся выходить, а с полночью тут тоже берегите себя. После 12 надо спать. Только так. Золушка обещала волшебнице уехать из дворца до полуночи и, сияя от счастья, отправилась на бал. Королевскому сыну доложили, что приехала какая-то неизвестная, очень важная принцесса. Понимаете? Непонятно из какого там королевства, но по виду как принцесса. Он поспешил ей навстречу, помог выйти из кареты и повел в зал, где уже собрались гости. Когда Золушка, разодетая как принцесса, вошла в бальный зал, все замолчали и посмотрели в сторону незнакомой красавицы. «Это еще кто такая?» — недовольно спрашивали Золушкины сводные сестры. Они думали, что сейчас и принц около них будет двигаться, а он «Какая красавица!» — шептали другому. Все были поражены их красотой. Даже гости перестали танцевать, скрипачи перестали играть. Все смотрели на эту незнакомую принцессу. И даже сам старик-король, не будь плох, не мог на нее наглядеться и все твердил на ухо королеве, что давно не видел такой красивой, милой девушки. Та его за это шлепнула по губам, чтобы он не заглядывался. Вот. А дамы внимательно рассматривали ее наряд, чтобы завтра же заказать себе точно такой. Только боялись, что не найдут достаточно богатых материй, достаточно искусных мастериц. Вот так. Принц проводил ее на самое почетное место и пригласил танцевать. Танцевала она так хорошо, что все еще больше залюбовались ею. Вскоре подали разные сласти, фрукты, но принц не притронулся к лакомствам. Так он был занят прекрасной принцессой. Она подошла к своим сестрам, приветливо заговорила с ними и поделилась апельсинами, которыми угощал ее принц. Они ее не узнали. Ну, вот так преобразилась она. Но время неумолимо летело вперед. Помня слова доброй феи, Золушка все время поглядывала на часы. Без 5:12 девушка поклонилась всем и поспешила к выходу так быстро, что никто не успел догнать ее. У крыльца уже ждала золотая карета, лошади радостно заржали и повезли Золушку домой. Вернувшись из дворца, она прежде всего поблагодарила добрую волшебницу и сказала, что хотела бы завтра опять попасть на бал. Принц очень просил ее приехать. Влюбился, значит. Вот. В то время, как она рассказывала волшебнице обо всем, что происходило на балу, раздался стук в дверь. Это приехали сестры. Золушка пошла им отворять. «Долго же вы пробыли на балу», — сказала она, протирая глаза и потягиваясь, как будто только что проснулась. На самом деле, с тех пор, как они расстались, еще ей совсем уже не хотелось спать. «Побывала бы ты на балу», — сказала одна из сестер, — «тебе бы некогда было скучать. Туда приехала принцесса, да такая красивая. Красивее ее никого на свете нет. С нами она была очень любезна, угощала нас апельсинами». Как будто они знают, да? Золушка вся засияла от радости. Она спросила, как зовут принцессу? Но сестры ответили, что никто ее не знает, и принц очень этим огорчен. Он что угодно отдал бы, чтобы узнать, кто она такая. «Наверное, она очень красивая», — улыбаясь, сказала Золушка. «И счастливица же вы. Как бы мне хотелось хоть одним глазком посмотреть на нее. Милая сестрица, пожалуйста, одолжите мне ваше желтое домашнее платье». «Вот еще выдумала»,
отвечала старшая сестра, чтобы я дала ей свое платье такой заморашки. Да ни за что на свете. Вот, видишь, Сера. И думает еще, что с ней дружить будут, да? Золушка так и знала, что сестра откажет, и даже обрадовалась, что бы она делала, если бы сестрица согласилась дать ей свое платье, в желтом платье появиться вместо этих роскошных нарядов, да, от волшебницы. «Ты сделала то, что я тебе велела?» — сурово спросила мачеха. Каково же было удивление злой мачехи и ее дочек, когда они увидели, что в доме все сверкает чистотой, а маг отделен от проса, все зернышки перебрала. На следующий вечер мачеха и Золушкины сводные сестры снова собрались на бал. «На этот раз у тебя будет больше работы», — сказала мачеха. «Вот тебе мешок гороха, перемешанного с фасолью. Отдели горох от фасоли к нашему приезду, а не то плохо тебе придется». Гадина, то есть нарочно придумала, чтобы уж минуты не было свободной. И снова Золушка осталась одна. Ну, буквально через минуту кто появился? Фея, конечно. Это молодчина. Она честная фея, да? Вот. Снова озарилась чудесным светом, появилась фея. «Не будем терять времени, нужно скорее собираться на бал, Золушка». Одним взмахом волшебной палочки фея отделила горох от фасоли. Раз. И все в каждой бочке осталось, в каждом мешке осталось или фасоль, или горох. Что бы без феи мы делали? А феи существуют, вы вообще поглядывайте вокруг. Золушка поехала на бал и была еще наряднее, чем в первый раз. Принц не отходил от нее и нашептывал ей всякие любезности. Не знаю, я не послушал, не знаю, ну что-то такое. Но на этот раз Золушка, увлеченная красавцем-принцем, совсем забыла о времени. Музыка, танцы, такое счастье унесли ее в заоблачные дали. Она думала, что нет еще 11 часов, как вдруг часы стали бить полночь. Неужели на самом деле уже полночь? Но часы неумолимо пробили 12 раз. Опомнившись, Золушка вырвала свою руку из руки принца и поспешила из дворца. Принц бросился догонять ее. Но хрустальные туфельки быстрее молнии мелькали по ступеням широкой дворцовой лестницы. Принц не успел догнать красавицу. Хорошо, что не ровно в 12 это все случилось. Видно, там какая-то была бонус еще минутку заложили, чтобы она успела убежать. А печальный стоял наверху лестницы, уже собрался уходить, как вдруг заметил что-то внизу. Это была туфелька, которую потеряла прекрасная незнакомка. Юноша осторожно, словно драгоценность, поднял ее и прижал к груди. Он найдет таинственную принцессу, даже если ему придется искать ее всю жизнь. Он расспросил стражу у ворот. Не видел ли кто, куда уехала принцесса? Стражники ответили только, что видели, как из дворца выбежала какая-то бедно одетая девушка, больше похожа на крестьянку, вовсе, а не на принцессу. Странно. Золушка, а там крысы разбежались. Крысы, да? Мыши и ящерицы, все разбежались. Золушка бежала домой, запыхавшись, без кареты, без слуг, в своем стареньком платье. От былого великолепия у нее осталась только одна хрустальная туфелька. Когда почти на рассвете Золушка вернулась домой, мачеха и ее сводные сестры уже успели приехать с бала. «Где ты была?» «Опять бездельничала?» – недовольно спросили они. Но тут лицо матери перекосилось от злости. В углу у кухни она увидела 2 мешка с горохом и с фасолью. Ее задание было выполнено. Тогда чем радоваться? Вот видите, как злой человек даже делает, как сказал, они зло берет. То есть ей надо было, чтобы они выполнили, чтобы она еще ругала бы. Но противная тетка. Вот. Золушка спросила сестер, было ли им так же весело, как вчера, и приезжала ли опять прекрасная принцесса. Сестры рассказали, что да, приезжала, но только когда часы начали бить полночь, она бросилась бежать. Да так поспешно, что потеряла красивую хрустальную туфельку.
Принц поднял ее и до конца бала не сводил с нее глаз с этой туфельки. По всему и видно, что он влюблен в прекрасную принцессу, владелицу туфельки. После исчезновения красавицы принц перестал давать балы во дворце, завязался этим делом, и по всей округе разнесся слух, что он по всему королевству ищет ту самую таинственную незнакомку, что 2 раза появлялась на балу, но оба раза исчезала ровно в полночь. Было также известно, что принц женится на девушке, которой хрустальная туфелька придется в пору. В пору это значит по размеру подойдет. Сначала туфельку примеряли принцессам, потом герцогиням, потом всем придворным дамам подряд. Но она не годилась никому. В скором времени придворный кавалер пожаловал в дом, где жила Золушка. Послали придворного кавалера, значит, искать. Может быть, среди простых девушек такой найдется. Сводные сестры бросились примерять туфельку, но изящная туфелька не налезала им даже на кончики пальцев. Такие здоровые ступни, да? «Подождите, у нас есть еще одна дочка», — воскликнул отец Золушки. «Не слушайте его», — тут же вмешался мачеха. «Какая же это дочка, это наша служанка, вечная замарашка». Вот хорошенький мачеха, вот так вот, да? И вдруг этот самый, кавалер, который был послан, говорит: «Каждая девушка в королевстве должна примерить туфельку», был ответ этого кавалера. Золушка появилась, сняла грубый башмак и без труда надела туфельку на свою изящную ножку. Та пришлось ей в самый раз. Сестры замерли от удивления. Ну каково же было их изумление, когда Золушка достала из кармана вторую такую же туфельку и надела ее на другую ногу, а? Вообще они взбесились от зависти. В эту самую минуту дверь отворилась, и вошла добрая волшебница, коснулась своей палочкой старенького Золушкиного платья, и оно превратилось в пышный наряд, еще роскошнее прежних. Вот когда сестры увидели, кто была прекрасная принцесса, которая приезжала на бал. Они бросились перед Золушкой на колени и стали просить прощения за то, что так дурно обращались с ней. Видишь? Понимаешь, что дальше хуже будет, да? Но Золушка подняла сестер, расцеловала их и сказала, что прощает их, и только просит, чтобы они всегда любили ее. Мачеха и ее дочки так и опешили. Понимаете? Вот, не привыкли люди, когда вот на зло отвечают добром. А это, между прочим, самый лучший способ. Даже вот такие святые люди говорили: да Иисус Христос так говорил: любите врагов своих. Любите врагов своих. Как это так? Но, правда, действительно нужно различать врагов своих личных. Вот эти 2 сестрички сводные и мальчик были ее личными врагами. Они ее лично не любили. А вот более правильно такое выражение, оно более длинное. Когда вот был 1812 год, и французы напали на нас во главе с Наполеоном, помните? Все не имется кому-то, хотят нас захватить, то французы, то немцы. И не получается, и не получится. И вот когда они, значит, пошли французы на нас, а до этого Россия с Францией дружила, вся аристократия разговаривала на французском языке, такие все были французы, ездили отдыхать во Францию, то есть вроде друзья, и вдруг там появляется Наполеон, чудовище. Это чудовище, это же не лучше Гитлера, понимаешь? Почему-то его там где-то поместили, его гроб там ходит вокруг него. А вообще-то его надо просто, неважно. И вот Наполеон попытался уничтожить Россию, дошел до Москвы, вы помните, да? Вот, сколько народа погибло из-за него. И тогда, когда наши войска шли, некоторые говорят: надо же любить врагов своих, они нас идут, мы их должны любить. И вот выступил священник один, и говорит, что любите врагов своих личных врагов, и тогда они могут
ответить вам любовью, как вот эти сестры теперь, они полюбили свою Золушку, когда она на их зло ответила добром. Любите врагов своих, гнушайтесь врагов Божьих. Это те, кто в Бога не верит, например, считают, что Бога нет, их просто надо гнушаться. Гнушаться, значит, не разговаривать, не дружить с ними. И бейте врагов Отечества. Бейте врагов Отечества. Вот какие страшные вещи. Оно важно знать, что враги Отечества – это не ваши враги, это враги. А что такое Отечество? Помните, говорили, за веру, царя и Отечество. Вот это три так сказать, ипостаси, которые надо защищать. Веру свою, царя, или как хотите, если нет царя, кто-нибудь найдется, и Отечество. И это кажется, так сказать, не совсем современным, правда, но, в общем-то, вы знаете, перед тем, как закончить сказку, я все-таки хочу вам напомнить, вот сейчас была пресс-конференция с Путиным, да, и одну очень такую страшную притчу он рассказал. Знаете, что это притча? Некоторые говорят, сейчас вот анекдот, такое нерусское слово, а всякие поучительные истории – это притчи, понимаешь, вот духовные. Вот Владимир Владимирович сказал так очень, вот, и родителям, и детям можно послушать. Он сказал такое, что ведь вот мы сейчас еле-еле спасли Сирию, да, помните, от того, что ее хотели растоптать, уничтожить так же, как вы растоптали Ирак, растоптали Ливию, уничтожили там замечательных руководителей, лидеров этих стран, Муаммара Каддафи, Саддама Хусейна, которые, там если в год погибал 1-2 человека, это было событие, а сейчас там гибнут ежедневно по десяткам человек, понимаете? И вообще нет ни власти, ничего, то есть полный. Исчезли такие крупные благополучные государства. Так вот, и мы вот Путин сказал, что хватит дружить с врагами нашими, понимаете, общими. Это враги нашего Отечества, не наши личные. Понимаете, нельзя с ними дружить. Надо, так сказать, всегда быть готовым к отражению. И вот он маленькую притчу такую семейного характера сказал, здесь страшноватенькую, но стоит знать. Он сказал, вот представляете, это притча называется, почти как маленькая сказочка. Жил-был один офицер, наш советский офицер российский, в отставке. У него со времени службы сохранился кортик, знаете, кортик, кинжал такой. Дарят кортик полковнику, майору за службу там. И он у него дома был. Он однажды ищет кортик, а сынок там, лет 13, да? Он ищет кортик, нету кортика. Он спрашивает, сынок, а где вот тут кортик у меня был? Он говорит, папа, извини, я вот тут кортик обменял на хорошие часы. Вот посмотри, какие у меня часы. Обменял я кортик на часы. Отец говорит, хорошие часы, хорошие. Но ты знаешь, в общем, кортик-то все бывает же и нужен. Вот завтра придут в дом бандиты. И дальше такой жесткий рассказ. Убьют меня, убьют твою маму, уведут твою старшую сестру. И ты выйдешь на крыльцо и скажешь, добрый вечер, московское время, 20 часов. Можно часами защититься? Нельзя. И вот это такой рассказ, который немножко пугающий такой, да? Он говорит о том, что мы должны быть всегда защищены. Заметьте, как сейчас мы спасли Сирию от буквального уничтожения. Спасли Сирию, вывели войска, но мы еще остались там на 2 аэродромах. Вот. И поэтому очень важно, друзья, берегите себя, берегите свою родину, да? И вот за веру царя и Отечества, да. И вот Золушку в роскошном наряде повезли во дворец к принцу. Она показалась ему еще прелестнее, чем раньше. И несколько дней спустя они сыграли что? Пышную свадьбу. Вот так. И вам рекомендую, когда подрастете, да? Во дворе был дан великолепный бал, на котором Золушка была в восхитительном наряде и танцевала с принцем до самой полуночи, и даже дольше, ведь теперь чары доброй феи уже были не нужны.
Спасибо большое, добрая фея. Просто она так выручила. Золушка была так же добра душой, как и прекрасна лицом. Она взяла сестер к себе во дворец и вскоре выдала их замуж за 2 придворных вельмож. И все они жили долго и счастливо, как во всех сказках получается. Ну вот спасибо, друзья, послушали. Это сказочка. Вот. Вопросы есть по сказке? Как? Про фею, да? Да. Ну вот видите, вы знаете, вот, ну я про фею конкретно не скажу, но по поводу как верить в чудеса. Был такой знаменитый ученый Нильс Бор. Вот кто постарше классники уже знает, что это выдающийся шведский ученый, который открыл новый раздел физики, квантовая физика. Ну, что такое кванты, кто знает, знает, а кто не знает, сейчас объяснять не буду. Ну, совершенно новый подход к строению Вселенной, к строению вещества. Ученый выдающийся. И вот он был у нас, он приезжал, я еще будучи студентом, видел его живьем. Он ушел из жизни в 1962 году, а я уже в 1953 поступил в МГУ и ходил на такие вот лекции. На физфак приехал Нильс Бор. Ну, встречается с учеными, а потом встречается со студентами в большом зале. Вот мы там вбегаем, сидишь, где попало. И он сидит вот впереди, сидят с ним ректор, там, ну, в общем, почетный человек, ректор, несколько профессоров. И чай, конфетки ему ставят, карамельки там. И вот он, кто-то задает вопросы, говорит: ой, господин Бор, вы такой ученый выдающийся, наверное, вы все тайны природы уже вам известны, вам ничего уже неизвестного нет. Неужели вы что-то еще не знаете? Он говорит: да вокруг столько вообще чудес, столько непонятных вещей. Ну, например, там кричат из зала. Ну, как, например, берет карамельки, знаете, карамельные конфеты? Я всю жизнь смотрю на эти карамельки и все думаю, как же они туда повидло запихивают? Там ни дырочки, ничего нет, правда? Как они запихивают? Ну, это он так, шутка одна, потом еще одна шутка. Говорит. А еще ко мне, говорит, приезжали туда на дачный участок, там, ну, 6 соток, наверное, или 12 максимум. Вот. И там домик стоит у него. И на двери домика, над дверью прибита подкова лошадиная, знаете, да? На счастье, да, подкова прибита. Но журналисты пришли, он рассказывает, пришли ко мне журналисты и спрашивают: господин Бор, ну вы такой крупный ученый, неужели вы вот верите этим дурацким суевериям, что подкова может принести счастье? Он говорит: ну, конечно, не верю, мои дорогие юные друзья, конечно, не верю, ну что вы, это все ерунда. А зачем же вы прибили-то, если не верите? Вот, вы знаете, что я заметил? Вот я заметил, исходя из своего жизненного опыта, что эта штука помогает даже тем, кто не верит. Вот так, это по поводу чудес, понимаете? Но лучше, конечно, верить в чудеса, и тогда они исполнятся. Да. А можно вопрос мне там ребенок просто задал, который сам стесняется. Встречали ли вы где-нибудь драконов? Существуют ли они? Или вообще что-нибудь, животных каких-нибудь похожих на драконов? А кто спрашивает, я не вижу. Ну там вот ребенок, они там бегают. Нет, а кто говорит? Я говорю, я здесь, я здесь. Это мне напоминает, знаете, сейчас бедный, ну это такой грустный, конечно, шутка. Офтальмолог, знаете, кто такой? Ну, глазник, глазной врач. Вот приходит к глазному врачу пациент, говорит, проверить зрение, да? Он сажает его на стул, отходит к такой доске, вот там буквы написаны, да? И говорит, вот эту букву можете прочесть? Показывает на букву. А пациент так говорит, доктор, а вы сами-то где? Где? Оказывается, здесь. Вот, бедный даже доктор не видит, а букву. Надо лечить глазки вовремя. Вот про драконов тогда. Про драконов.
Конечно. Ну, драконы всегда жили в горах в Юго-Восточной Азии, в Китае там. И все этих драконов видели. И летающие драконы есть, и просто бегающие. И каких они носят этих драконов. Самое главное, что дракон считается все-таки, как правило, добрым и веселым. Есть вот год дракона, знаете, да? Вот 12 животных, там кто там, кабан, мышь или крыса, там потом петух, собака, обезьяна, да? И дракон. И поэтому из этих 12 они все животные, и китайцы всегда посчитали дракона таким же животным, как и все остальные. Просто живет в лесах, вот там в горах. И, видно, они в последнее время вымерли, что ли. Один дракон остался на острове Комодо. Помните, знаете, комодский варан такой называется, комодский дракон. Ну, это действительно чудище. Он больше, самая крупная в мире ящерица. На самом деле это ящерица, но ее называют драконом. Она размером практически крокодила средних размеров. Но это ящерица. Я прямо с ним вот разговаривал, так вот, глаза в глаза, как вот с вами. Ну, не в том смысле, что вы похожи на дракона, а на расстоянии таком. Понимаете? Но я подходил к нему на четвереньках. Сзади был кинооператор. Он отходил в сторонку и снимал. А я иду на четвереньках. Он говорит, ну ты встань, иди. Я говорю, если я встану, он убежит. Он боится же, понимаете? Это не такой дракон, который набрасывается на кого попал. Если он выслеживает оленя, и от оленя пахнет так хорошим, так сказать, оленем потом, то можно подкрасться, схватить его за ногу и попытаться там... А так зачем на человека набраться? Наоборот, он побаивается людей. А когда к нему идешь на четвереньки, ему кажется, своего же роста, такого же, как я и он. Я к нему иду на четвереньки и так ласково, смотря ему так подный, знаете, не прям в глаза, а подный. Ты мой хороший, ты что-то так говорю. И он вот сидит, вот так вот язык высовывает и обнюхивает меня языком. Вот так вот он не касаясь, а вот так ловит так запах. Потом так разинул рот так немножко, опять закрыл и стоит. Вот так с ним поговорили. Я потом так же тихонько назад пошел. Стоило бы мне только встать, он рванул бы и убежал. Это было бы некрасиво. А так можно даже с драконом поговорить. Вот такие драконы сейчас остались. Не более того. Да, слушайте. Да, конечно, дракончики маленькие. Это кто такие? Такие ящерицы, дракон, да, ой. Такие, они именно дракончики, да. Дракончики, да. А еще есть дракончики, называют даже рыбы-дракончики, такие страшные. Вот я вчера озвучил английский фильм какой-то вечером. Там такой дракончик, живущий среди водорослей. Страшилище неимоверное. Но такой добрый, оказывается, когда самец с самкой оплодотворяют икру, этот дракончик, он родич вот этого конька обычного, морского конька, но очень причудливый. Он берет эту всю икру, у него здесь на животе такая сумка. Он в нее накладывает икру, которую самка отложила, там оплодотворяет ее, и носит вот так вот. Животик у него такой, как у беременного, так сказать, ходит с этим животиком и дает этим яйцам, если их так отложить, кто-нибудь съест прям тут же. Найдутся хищники. Он носит его в своем животике, и из этой сумочки там вылетают вот такие вот маленькие рыбки уже. Ну да что же, все-таки отцы тоже могут заботиться, не только мамы, а отцы. Но лучше всего, конечно, полная семья, папа, мама, и вот тогда будет замечательно. Да, спасибо тебе за помощь. Ну ладно, ребята. Я просто смотрел ваш фильм «Планета Земля 2». Да. Вы там рассказывали про драконов этих. А вот сейчас я озвучу какую-то «Голубая планета 2». Уже была еще какая-то «Голубая планета». Была «Планета 2», вот там тоже такие страсти показаны. И то, что мы так загрязняем эту планету, что вообще через несколько лет может наступить какая-то катастрофа. Хотя, правда,
в газете я читал 23 декабря, слава богу, вчера предсказывали конец света. Так смешно. Каждый год что-нибудь придумать такое. В газете было написано, 23 декабря будет почему-то предсказание конец света. Вот надо этих предсказателей брать прямо и, ну, не за тело, а вот за рубашку, за пиджак, за брюки прибить вот к доске где-нибудь, подержать так несколько дней, чтобы мимо него ходили и тыкали ему так в живот пальцем. Что ж ты врешь-то? Вот. А вот если бы вам удалось участвовать в проекте «Капсула времени», условно, которую бы закопали, и потомки бы ее отрыли там лет через 200, что бы вы написали потом? Меня туда посадить? А, я думал, так посадить меня? Значит, через трубочку кормить и воздух, да, и через 200 лет выпустить. Ой, вот это было бы классно. Я бы написал бы, наверное, как это, поскольку это в прошедшем времени пишется, я прям как Юлиус Фучик. Не помните, Юлиус Фучик такой, чехословацкий, по-моему, какой-то революционер, он видел, чешский, да, он видел, что творится, значит, сейчас наступал фашизм в это время. Прям наступал фашизм, еще не было войны Второй мировой, но уже он так шагал. Его уже фашисты арестовали, потом они его в тюрьме убили. Он сказал: люди, я любил вас, будьте бдительны. Вот это очень важно. Но все-таки надо вот как сейчас вот мы стали такими бдительными, ну, мне неудобно даже опять упоминать главного нашего кандидата в президенты Владимира Владимировича Путина, который тоже сказал, ну, хватит дружить с ними. Когда с ними дружишь, они принимают это за слабость и начинает наступать тебе уже, ну, у нас не было никогда вокруг нас столько этих ракет, столько этих самых баз НАТО, прямо сейчас все, Прибалтика, Украина, Закавказье, Средняя Азия, все окружили, ищем агрессора. Говорит, пора не дружить, а, так сказать, сотрудничать, но не доверять. Нельзя доверять таким, так сказать, соседям по нашей планете. Надо быть бдительным. Будьте бдительны, дорогие друзья, и нашим потомкам тем более это надо совет подать. Вот, ну, спасибо. Ну, спасибо, друзья, спасибо. Спасибо. А я уже хотела всем сказать спасибо. Поздравить с давайте поздравим. С наступающим. А можете еще раз сказать? Мы запишем это. Сейчас, да. Да, давай. Сюда поздравляйте или сюда? Ну, дорогие друзья, поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Счастья, здоровья и